Озеро гладь слепило глаза, отражая в себе небеса. Словно жемчуг в глазах сияло, дивного озера покрывало, а поверхность чистой водицы заполняли разные птицы. Среди прочих пернатых одна соединяла все краски, тона. Ему на глаза и попалась она. Осторожно он к ней подкрался, почти вплотную к ней подобрался, осмотрел всю с разных сторон. Видно, это и есть та птица, с которой должен я возвратиться. Но птица и страха не знала, от Урала не уплывала, и Урал, позабыв осторожность, в прятки не стал играть с ней тоже. Приблизился к ней, ее напугав, прочь отпрянула птица стремглав, устремился за нею Урал. Изловчившись, птицу поймал. Сразу птица загоревала, решив, что в руки вражьи попала. И когда с той птицей Урал на берег озера вступал, чуя, что нависла беда, заговорила птица тогда: «Кто ты, див или человек, не ступавший сюда вовек?» И вопрос ее тот услышав, что человечьим страхом дышит, в изумление пришел Урал. Когда озеро он миновал, на лужайке у родника подробно птицу расспрашивать стал про то, чья родом и как зовут. Птица насторожилась тут, и затем, взглянув на Урала, так с надеждой ему сказала: «Зажмурься, егет мой, и не смотри, руки прочь от меня убери». Призадумался наш Урал, так и этак прикидывать стал, такие же злослова прошептал: «Если вдруг улетит, ты за ней, соколом став, полетишь поскорей. Ну а если в воду нырнет, щукой метнешься в пучину вод». И отпустил с тем птицу Урал. «Теперь, егет мой, глаза открой. О чем говорить ты хочешь со мной?» Веки свои распахнул Урал, и что пред собою он увидал? Красавица, нежных бровей размах, мягкие ямочки на щеках, а на левой щеке темнее родинка, нету ее нежнее. Заплетенные туго в пучок по обе стороны от щек, словно черные ручейки, не спадают, тонки, легки, косы, украшенные тесьмой. Сквозь ресницы редкой длины глаза сверкающие чуть видны. Ямки на щеках колыхаются, губы нежные улыбаются, очертания же ее груди готовы любого с ума свести. Так начала она говорить: «Ай, егет мой, скажи, какой тебя сюда занесло судьбой? Какая вина за тобой есть, что ты мог оказаться здесь? Ай, егет мой, скажу заранее, мое улыбающееся лицо, как и любое мое словцо, тебе в любви моей признание. До ныне не приходилось мне видеть егетов таких во сне. Не знала, что ступит егет туда, куда не ступала дивов нога. Сила во мне такая была, чтобы ускользнуть рыбу в воду, звездой взвиться ли к небосводу, я бы всегда сохранила свободу. Но при виде тебя желание разлетелось, как туча под ветром. Все дороги, что вдаль уходят, превратились в тропинки при этом. Все отошло далеко от глаз, будто все испарилось в раз. Девочкой я когда-то была, баловницею дома слыла. Див проклятый выкрал меня, там отдана была замуж я. Муж тот тоже егетом был, да недолго со мной жил. Неожиданно вдруг исчез, будто на сердце сделал надрез.